Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Mitsubishi ASX 2013 года выпуска. Двигатель 1.8 бензин, вариатор, передний привод. Пробег на автомобиле 390 тысяч километров. И снова приключилась болячка с двигателем. Этот двигатель уже мененный. На пробеге 220 тысяч километров заменили двигатель. Заказывали с Японии, установили его. Двигатель был с пробегом то ли 84, то ли 94 тысячи километров, я точно не помню, ну, скажем так, округлим, 90 тысяч пробега. И сейчас, пробежав 170 тысяч после установки, опять проблема первого цилиндра. Получается, на трассе, здесь вот видно, кинула масло, я сейчас крышку когда эту сниму, кинула масло, говорит, запахло маслом, остановился, говорит, и загорелся чек. По трассе притопил, ехал, затроило, и, говорит, стало пахнуть маслом. Подкинули свечку, подкинули катушку, ничего не изменилось, компрессию замерили, компрессия меньше 2 очков, там 1,5-2 очка даже не поднимается. Опять первый цилиндр. В прошлый раз на родном двигателе в первом цилиндре, если кому-то интересно, я ссылку на видео оставлю, где разбирал. Поршень просто прогорел вместе с кольцами, и с поршнем все выгорело. Что-то здесь произошло, я думаю, также что-то с поршнем. Хотя компрессия чуть-чуть вроде бы как есть. Но в данный момент я этот двигатель снимаю, разбираю и буду смотреть. Не буду разбирать его на автомобиле, я его сниму. Сниму и дефектую. Как снимать, я уже показывать не буду, это у меня есть. Покажу потом разборку двигателя, дефектовку и, разумеется, определимся, что будем делать. Ну и дальше сборка уже будет двигателя. Надеюсь, что он еще походит. Ну а там будет понятно. Двигатель заводится, работает, но его трясет. Сейчас я запущу. Вот так, у него еще на холодную стук какой-то. Я этого стука об этом стуке не знал. Ну, стучит поршень. Стучит поршень. Поэтому в любом случае надо вскрывать, смотреть. Ладно, снимаю двигатель и будем его вскрывать. Снял я двигатель, вытащил его из-под капота, коробку оставил на месте. Удивился, куда-то у автомобиля делся катализатор. У хозяина я не спрашивал, но в прошлый раз, когда я устанавливал, катализатор стоял на месте. Теперь от катализатора не осталось ровным слоем ничего, и пламя-гасителя никакого сюда не вваривали. Хорошо видно двигатель в масле. Вот эти подтеки, это свежие подтеки. Это вот давануло с него, и он стал по пыли. Вот так вот масло раскидывать. Подтеков до этого не было. Как только даванули картерные газы, сразу побежал сальник коленвала задний и побежала по клапанной крышке. Вот такие вот пироги. Сам двигатель был до этого сухой. Вытаскиваю, вешаю его на вертолет и разбираю. Приступаю к разбору. Ролик нормальный, этот немножко шумноватый, а обгонная муфта на генераторе заклинившая.
хочу снять вот этот нижний. Для чего его снимать? Генератор скинуть, и здесь болт в эту сторону вытаскивается, в ролик упрется. Здесь головка на 12, откручиваю 2 болта и натяжитель снимаю. Один и второй. Так, теперь откручиваю этот болт, пока не откручиваю. Сзади гайку. Головка на 14. А затем этот кронштейн я установлю уже на автомобиле, когда двигатель поставлен на автомобиль. Так, этот болт на место наживлю, потом не путаться. И откручиваю сам кронштейн головки на 14. Весь кронштейн целиком снял. Теперь снимаю вот этот кронштейн. Снимаю масляный фильтр. Теперь снимаю корпус термостата. Так, здесь. На 12. Откручиваю кронштейн. И откручиваю сам термостат. Снимаю его с трубки. Трубка с этой стороны. Антифриз. И снимаю саму помпу. Здесь тоже 5 болтов, головка на 12.
Сейчас антифриз побежит. Как плотно сидит. Да, все 5 болтов открутил. Ну а теперь беру, снимаю крышку клапанов, катушки сверху и потихонечку начинаю разбирать. Ух ты! Здесь в масле. 3 сухих, 1 в масле. И также по периметру головка на 10 откручиваю болты крепления крышки клапанов. Убираю болты и поднимаю крышку. Все болты открутил, крышку поддеваю и снимаю. Здесь видно, масло в третьих просачивалось, прокладка продавилась. Цепь нормально натянута. Так, откручиваю переднюю крышку, все болты. Головка на 12 и головка на 10. Но ее пока не снимаю, разворачиваю, откручиваю, снимаю поддон. Так, это Z-душка просто. Остальные на 10. И болты в картонку втыкаю, чтобы не путаться потом. Все болты я вытащил. Ну, а теперь по периметру откручиваю болты поддона. Головка на 10. Здесь кронштейн я снял. Открутил и вытащил все болты. Забиваю нож поддона.
поддевать. Стружки никакой нет, поддон чистый. В сетке стружки тоже никакой нет, но какая-то грязь присутствует, непонятная, пластиковая. Что это такое? Тянул и уронил. Пластиковая, по цвету похоже, как на какой-то успокоитель кусочек. Ну, а так грязи нет. Снимаю переднюю крышку. Монтажкой тоже ее поддеваю. Так. Одна сторона. Все, крышку снял. Натяжитель еще не вышел полностью. Так, откручиваю, снимаю маслонасос. Также могу сразу, в принципе, открутить и снять полуподдон. Головка на 12 по кругу. Болты откручиваю. Все болты выкрутил, вытащил. Поддеваю. Сидит на герметике полуподдон. Ну, все, здесь пока больше ничего не делаю.
разворачиваю и снимаю цепь. Откручиваю башмаки, откручиваю натяжитель. Ну, честно говоря, натяжителя осталось маленько. Звездочку снимаю вот этой меткой точкой. Мы ее потом наружу ставим, по ней цепочку выставляем. И все же распредвалы не оба, так один надо точно снимать. Вот этот болт вроде смотрится, но здесь вкладыш и распредвал мешает. И также здесь, если здесь позволяет вертикально поставить, то здесь вертикально ничего не поставится. Распредвалы снимаю и уже без распредвалов откручиваю болты. Часть болтов я выкрутил, вот они, видно, они торчат, а часть нет. Ослабил бугеля, выкручиваю их. Здесь они у нас метками помечены. Стрелка вовнутрь, стрелка вовнутрь. Это у нас I, in, вход. А это у нас exit, буква E, выход. И также номера 1, 2, 3. В принципе, их не перепутать. Выкручиваю.